А у залі очікування вже котру годину поспіль не припиняє репетиции цей яскравий хлопець. Привет! Меня зовут Виктор, и я с Москвы. Я готов покорить ваши сердца моим голосом и обаянием. Я в таком образе, потому что я полюбил эту страну, я полюбил ты. ты в Украине люди спокойны. У них огромное сердце, и это все в глазах видно. Я хочу начать свою карьеру тут. Я с детства мечтал, что я буду певцом, потому что я из творческой семьи. Моя прабабушка – это знаменитая певица. Она пела прекрасную песню. Спят усталые игрушки, книжки спят. Валентина Дворянинова. Эта песня, когда я ее слышу, в один момент мне хочется плакать, а в другой момент я счастлив. Я считаю то, что гордиться этим это самое важное. Гордиться своими родственниками, гордиться своими близкими. Я знаю, что если я буду продолжать, ей это понравится. Я готов бороться. Это самое главное. Это ну давай. Это классно. С голосом. Ты будешь молить, атаковать. Тарчук, ну давай. Торчук, Торчук. Я исполню всех твоих, ты будешь молить А такой любви. Все будет так, как ты захочешь, все будет так, как пожелаешь. Я слушаю, но повинуюсь, я их слушаю и повинуюсь. Так, как ты захочешь. Ну что, давайте с ним, что-то новое, Держите Ну, ничего, это це, целый шепчатый. Улет! Вообще улет! Расскажите про себя такие украинец гарный. Я... Меня зовут Виктор, мне 19, я из Москвы. Это дань гостеприимной Украине, это ваша рубашка. дань гостеприимной Украине, это то, что Киев и эту страну я за эти полтора года полюбил. В будущем собираюсь переехать сюда. Я, я, конечно, понимал, что Украина сегодня в тренде в мировом. Но что вот настолько, вот это, конечно, А в... что вы за любовь в Украину? За людей, за... Финка, что за что то, что, -то еще что -то тут тряплю, люди он живут он сердцем и душей. А вы, э, вот, пере... переехав сюда, в Киев, вы собираетесь переезжать, да? А вы будете учить украинский язык? Да. Я буду учить украинский язык. Я... Буду здесь учиться. Я сидію одружитися, посадити сад, да. родити дітей, мати хату, свиней, корів, курей. Він дуже ще дітей любить, тому в нього з цим проблем не буде. Я думаю, Та ти ж так кожен искать себе місце, себе город по душе. Это Київ став мені близькою душою. Эти аплодисменты, которые и, и, и Браво, овации, которые звучали, мне кажется, это. Хороший задел на, э, на будущее. И резон продолжать дальше работать. Нужно еще попрактиковаться и возвращаться вновь. Ну, во-первых, у тебя все впереди, все только начинается. Я тебя хочу поздравить с тем, что тебя увидели. И, э, конечно, нужно расширять диапазон, есть над чем работать. Э, настроение у тебя классное, улыбка прекрасная, обаятельная. Поэтому просто дальше, очевидно, нужно работать. Спасибо большое. Спасибо вам огромное. Вы, вы, такой открытый, у вас такая огромная душа. Вот я думаю, что Украина также вас встретит. Спасибо вам огромное. За энергию, за драйв, молодец. Удачи тебе. Молодец, я тебя поздравляю. Спасибо вам огромное за ваш песни, которые я Я Дякую, Великий, и ласкаво Украину. Вітька Вітька молодецька. Ну привіт, Вітя. На сцені ти виглядав дуже органічно, неповторно. Ні, це не Вітька, це Віктор. Вічка, дідька. Забувайте зговорити. Відькала Вітька бачить. Ой, аж ж криші мені перетиснув. Вітька. Наступной недели. останній шанс потрапити до команды голос Украины. Финальный раунд выбору на Ослиб. Я жалела, что не нажала, а уже нажать не было возможности. Это я все использовала. Это что за подстава, Тамара? А что нельзя? Від істерик та зривів не лишиться застрахованим ніхто. Признаюсь публічно при всіх. Я часто від музики маю сльози. Остаточна кількість учасників у командах під сумнівом. Шол шестой час. Ух! Слава вибирає себе сімсанта. Слава! Ти що робиш? Ти кого пустів? Я холера вперти, як бичок. Вибачте, я не написну. Слава! Якось дуже висока планка в мене цієї пісні. ЖМІ, слава, ЖМІ, ЖМІ, безпека тренерів під загрозою. А можна охорону мені зараз? Будь ласка, починайте планувати недільний вечір уже сьогодні, щоб рівно за тиждень, заспівати мунісон зі усією країною.